автомобили люди делятся на несколько категорий. Одни автомобили покупают, другие продают. Третьи эти автомобили делают и приводят в порядок. А четвертые покупают автомобили, чтобы привести их в порядок и в конце концов почувствовать себя настоящим спортсменом. Я это говорю в том смысле, что каждый из нас хотя бы раз мечтал поучаствовать в ралли. Здравствуйте, вы смотрите Автотему. Обираємо і купуємо літні шини за найкращими цінами. Інтернет-магазин morishin.com.ua Завітайте на сторінку інтернет-магазину morishin.com.ua і замовте шини для свого авто, не виходячи з офісу або квартири. Доставка в будь-яку точку міста безкоштовно. Телефон 798-4155 Навіщо витрачати час та бензин на пошук кращих цін, коли ми їх пропонуємо? Інтернет-магазин моряшин. Телефон 798 41 55. Найавторитетніший в Україні та странах СНД сервісний центр автодизель. Діагностика, ремонт та обслуговування дизельних двигунів та топлівної апаратури. Ми пропонуємо все: запчастини з перших рук безпосередників, унікальні сучасні діагностичні стенди, спецінструмент та обладнання, фахівці найвищої кваліфікації, наш досвід 17 років. З нами консультується і працюють СТО країни та Зарубіжжя, сервісний центр автодизель, вулиця Леніногорська, 6, район, ДЗМО. Телефон 36 56 56. Раван, купуй, відпочивай, розважайся. Суперпропозиції від салону Прем'єр Камін на вулиці Баумана, 10. знижки на всю минулорічну колекцію камінів та електрокамінів від 30 до 50 Прем'єр Камін пропонує портали для камінів виробництва Німеччини та Франції, сучасні електрокаміни з Канади та Ірландії, топки чавунні та сталеві. Сауни під ключ з матеріалів та з обладнанням з Фінляндії. Знижки на всю минулорічну колекцію камінів та електро. Камінів від 30 до 50 Прем'єр камін на вулиці Баумана, 10. Район цирку. Телефон 376, 50 16. Тест тур Турагенція. Карла Маркса 74. Телефон 370 33 20. Партнер трансляции. Охоронная корпорация гуард В Днепропетровске состоялось 17 е Днепропетровская ралли. Любительская ралли, пикник 2012. Организаторы ралли Днепропетровский автомобильный клуб и клуб БПР. Ралли Пикник 2012, как и все остальные ралли Пикник, это прежде всего ралли, в котором могут принимать участие все водители, у кого есть автомобиль, кто хочет почувствовать себя спортсменом, проверить свои силы и, возможно, проверить все возможности своего автомобиля. И ничто так не откроет слабые места вашего автомобиля, как некоторые экстремальные условия, которые и предоставляют ралли. Вы смотрите автотему. Продолжаем разговор на тему дальних поездок в летнее время, когда нужно особое внимание обратить на автомобиль, тем более если мы отправляемся на дальние расстояния. Мы говорили о диагностике ходовой, с этим все понятно, диагностику сделали. А второй вопрос, развал схождения все-таки надо проверять это. И на что влияет развал схождения, если он не сделан, если он неправильно сделан? В первую очередь развал схождения влияет на безопасность и на управляемость автомобиля. Вы сами понимаете, что на трассе совсем другие скорости. Это и 100, и 110, у кого и выше. Только поэтому в первую очередь необходимо обратить внимание на развал схождения. Неправильное развал схождения влияет на износ резины. Некачественное развал схождения будет влиять на неравномерный износ. И третье, что немаловажно, это экономия топлива. Если на автомобиле Неправильно сделан возвосхождение, значит автомобиль потребляет до 5% выше топлива, чем на самом деле. Если на автомобиле качественно сделал схождение это означает, что у вас как минимум можно экономить еще 5% от текущего расхода. Все-таки я на что должен обратить внимание как водитель, если я обращаюсь на сервисный центр, сделать развал-схождение? В первую очередь вам необходимо обратиться на тот сервисный центр, который укомплектован правильным и точным оборудованием. И, самое главное, современным. На данный момент существуют разные виды развалосхождения. От дедушкиного метода линейка, так и современными 3D технологиями. Качественное развалосхождение – это прежде всего точность. На нашем стенде мы можем делать развалосхождение и гарантировать его точность. Дело в том, что в базе данных нашего стенда установлены все программы для каждого автомобиля. Соответственно, мы делаем разохождение, исходя из заводских данных автомобиля, и вводим в эти параметры. Сама процедура занимает порядка 40 минут, в зависимости от того, что мы делаем, переднюю либо заднюю ось. Автомобиль заезжает на стенд, и на колеса устанавливаются датчики. Я так понимаю, эти датчики показывают реальное состояние развала схождения на автомобиле. Именно так. Затем эти данные вводятся в аппаратную часть компьютера и выставляются Настройки максимально близких к заводским. Затем эти данные сопоставляются с заводскими параметрами и производятся регулировочные работы. Подтверждением качественно выполненных работ является распечатка, в которой указано, с какими параметрами автомобиль заехал на стенд регулировки и с какими параметрами выехал, с заводскими параметрами, которые мы ввели. Поэтому, если вы собрались сделать восхождение, вы должны обратить внимание на прежде всего, оборудование, которое стоит на сервисном центре, куда вы обратились. Второе – это на наличие распечатки, в которой будут указаны параметры, с которыми автомобиль заехал на стенд и с которыми выехал, которые должны быть заводскими. И третье, что должен предоставить сервисный центр – это гарантия на выполненные работы. Компанія АТЛ Сервіс, 22 сервісних центру, 48 фірмових автомагазинів, 15 містах країни надають повний спектр сервісних послуг та автозапчастин на будь-яке авто. Особливі пропозиції для корпоративних клієнтів. З нами ви будете обслуговувати свій автопарк дешевше ніж раніше. Гнучка цінова політика. Ваша єдина ціна на послуги згідно укладеного договору на всіх сервісах мережі АТЛ-Сервіс на території країни. Гарантія на запчастні. Стини та роботу, а головне: єдиний документ обі. Ви розраховуєтесь та отримуєте документи в одному місці, незалежно від того, де ремонтувались ваші авто. А ціна для вас не змінюється. Мережа АТЛ Сервіс. АТЛ-сервіс у Дніпропетровську, вулиця Старокодацька, 9. район Запорізького шосе у напрямку аеропорту. Телефон 375 25 33. Вы смотрите программу автотема, которая старается быть максимально комфортной, как кондиционер в автомобиле в жаркий день. Да, для кого-то когда-то кондиционер в автомобиле был пределом мечтаний. Ну а сейчас уже большинство автомобилей с кондиционерами. Но правильно ли мы ими пользуемся? А ведь возникают проблемы с кондиционерами? Поговорим на эту тему. самая горячая тема летом – это кондиционеры. Сейчас большинство автомобилей с кондиционерами, но все равно возникают проблемы. На любом автомобиле с кондиционером стоит достаточно надежный агрегат, продуманный инженерами. И выходит из строя он не потому, что он ненадежный или какой-то плохо установленный или плохо заправлен, а потому что за ним элементарно нет ухода. На данном примере у нас Honda Prelude <мит>. Э -э у нее есть проблема завышенного давления, соответственно, при таком давлении холода нет. Э -э а наш народ, э русский, украинский, да, э -э привык делать что? Если нет холода, надо добавить газку, побыстрее ехать, побольше оборотов двигателя. Но это, соответственно, неправильно. Это... Делая это, они только усугубляют работу кондиционера и делают более дорогим ремонт в будущем. Вот на этом примере мы видим, мы видим забит радиатор охлаждения двигателя. Соответственно, радиатор кондиционера стоит перед ним. И когда работают вентиляторы при включенном кондиционере, протяжки воздуха нет никакой. Соответственно, из-за этого растет высокое давление, и компрессор выходит из строя очень быстро. Но это можно предотвратить, если приехать на обычную диагностику и это все вовремя заметить и устранить. Ну, по сути дела, причиной того, что он плохо холодит, послужил обычный пух. Мой совет как специалиста заезжать на диагностику, потому как любой автомобилист, имеющий автомобиль лично, никогда не забывает о замене масла, о замене колодок, о диагностике ходовой части и двигателя. И 90% автомобилистов даже не знают, что нужно делать диагностику кондиционеру. К кондиционеру нужно относиться так же серьезно, как к ходовой и к двигателю, потому как дороговизна ремонта иногда превышает ремонт и ходовой и двигателя в общем взят. Диагностику кондиционера необходимо делать два раза в год, ну хотя бы один раз перед сезоном, потому как даже у вас если кондиционер работает, это не значит, что в нем все исправно и все хорошо. Кондиционер работает в максимальной нагрузке, но вы этого не видите. Он холодит, все хорошо но компрессор качает в радиатор очень высокое давление. Этого можно избежать всего-навсего, почистить вовремя радиаторы. Э, в эти дни, когда в городе есть пух, э, я настоятельно рекомендую заехать на диагностику и, если это необходимо, э, почистить радиаторы от пуха и пыли. А 98% автомобилей после сезона пуха нуждаются в чистке радиаторов. Обслуговування автокондиционеров, профилактика, диагностика, ремонт, заправка, автокондиціонерів всіх марок автомобілів. Сервісні центри чекають на вас. Набережна Перемоги 2А, район автосалону Автопарк, телефон 067 696 56 92 та вулиця Героїв Сталінграду 31, район вулиці Тітова, телефон 067 770 78 33. экстремальной ситуации, а вообще вот в жизни на дорогах вы в экстремальных ситуациях себя комфортно ощущаете? Ну, я стараюсь в них не попадать, я стараюсь быть дисциплинированным водителем, не нарушать правила дорожного движения, ездить по правилам. Время перейти к вопросам конт-аварийного вождения. Вы смотрите автотему. Андрей, вот есть э, люди, которые плавают в физике, в химии, в геометрии, в биологии, а есть, которые плавают уже на дороге. Мы обещали поговорить об эффекте аквапланирования. Что это за эффект и как с ним бороться? Что такое аквапланирование? Представим себе лужу, автомобиль заезжает в лужу, и между асфальтом и колесом получается клин воды, который не дает автомобилю то есть колесу автомобиля цепляться за асфальт. То есть нет сцепления. Нету сцепления колеса с асфальтом и автомобиль неуправляемый. То есть какое-то мгновение он по сути дела плывет над асфальтом. Даже летит на дороге. Почему я так говорю? Потому что э, аквапланирование начинается на больших скоростях. Когда автомобиль едет медленно, эффекта аквапланирования не должно быть. Потому что э, вода успевает отвести колесо успевает отвести в воду в стороны и э, есть площадь прикосновения и автомобиль не скользит он цепляется за дорогу а когда мы влетаем на большой скорости в лужу то у нас получается между колесом и асфальтом вода и автомобиль неуправляемый главное это не бороться с аквапланированием а не допустить аквапланирование не пытайтесь лужу проехать на большой скорости раз не пытайтесь поворачивать в луже два и третий момент, то же самое, как мы говорили, не тормозите его уже. Ясно. Ну а если мы уже оказались в состоянии аквапланирования, как себя вести? Ну, есть два аквапланирования. Это на прямой дороге и в повороте. На прямой дороге попытайтесь сбросить газ. Резким ударом тормоза э, перенести центр тяжести автомобиля на переднюю ось и при этом увеличить коэффициент сцепления колес с асфальтом. Угу. Это мы говорим о, о движении по прямой. И э, второй момент... При движении в повороте, когда мы идем в поворот и поворачиваем руль, к примеру, или вправо или влево в зависимости от поворота, а машина едет прямо, не пытайтесь рулевое колесо доворачивать в поворот, потому что при э, проезде этой лужи у нас будет какой-то сухой участок, где у нас колесо начнет цепляться за дорогу, и у нас будет резкий бросок в сторону. То есть, естественно, машина резко цепляется, ее просто разворачивает. Просто разворачивается. Пытайтесь лужу в повороте проходить на прямых колесах резать где-нибудь или просто проходить лужу, а потом уже поворачивать. Ой, дороги бывают разные. Бывают дороги хорошие, бывают дороги плохие. А бывает еще невнимательность водителя. Ну, не уследили, в итоге попали в яму, повредили колесо. Обращаемся на шиномонтаж. Естественно, на шиномонтаже нам говорят, что колесо сделают. Сделали колесо, но со временем оно выходит из строя. Так вот, возникает вопрос. Я, как любитель, могу определить, насколько серьезное повреждение колеса произошло, на мой взгляд, и может ли это колесо быть восстановлено или нет. Простым осмотром шины ни специалист, ни тем более обычный водитель не сможет определить, насколько серьезно это повреждение и поддается оно ремонту или нет. Для этого шину надо снять с диска, осмотреть и тогда только сказать, возможно ремонтировать или нет. На ваш взгляд, какие самые серьезные повреждения могут быть у шины, после которых она не подлежит восстановлению? Ну, для начала вы должны убедиться, что у вас стоят шины не марангони. Если это шина марангони, то в любом случае мы ее заменим, и у вас это не должно беспокоить. Да. Если у вас э, шины других производителей, изначально что можно определить? Если это по протектору, то до 10 отверстий, до 10 мм оно ремонтируется. Свыше 10 мм оно ремонтируется, но оно долго ходить не будет. Все равно шина выйдет со строя. И если у вас шина повреждена сбоку, специалист, работник шиномонтажа, он должен вам дать гарантию на то, что он ее сделает. И даже если эта шина будет хорошо сделана, у вас все равно не будет спокойствия, так как вы будете ездить и думать о том, что у вас какая-то шина была повреждена, с ней там был какой-то произведен ремонт. Хорошо, мы принимаем решение поврежденную шину заменить. Можно ли менять пару или нужно менять пару? Или нужно заменить только одну шину? И можно ли заменить одну шину? Как действовать в таком случае. Если шины на вашем автомобиле в хорошем состоянии и повредилась одна шина, правильно будет заменить одну шину. И многие говорят, что одну шину найти невозможно, то вы прежде чем этому верить, прийти к нам, и я думаю, что мы решим вашу проблему. Да, можно действительно поехать на рынок, поискать, ничего не найти, потерять время. И могу с полной уверенностью сказать, что у нас самый большой выбор шин БУ. Если взять все шины всех рынков Украины, то, я думаю, у нас все равно больше. Если же не удается найти одну шину, есть второй вариант. Вы можете отдать свою целую шину, взять взамен две шины и уплатить за одну шину. Я считаю, что будет правильно приехать к нам, выбрать те шины, которые вам подходят, получить на них гарантию и ездить ни о чем не переживая. Любой ремонт сложный, сложного повреждения, требует какого-то времени на восстановление. Насколько быстро делается шина? Минимальный срок – это сутки. Если вам говорят, что сделают за час, за два, то это будет неквалифицированный подход к ремонту. И я больше чем уверен, что шина ходить не будет долго. Я приехал, сдал машину, чтобы мне делали ремонт колеса. Это на сутки. Что мне делать? Мне машина нужна. Как нибудь быть? А, не надо нам оставлять свой автомобиль. А, мы возьмем у вас только шину, Которую треба відремонтувати на ваш автомобіль, ми установим свою шину. Это на ціні ремонту никак не відразиться. Професійні центри сервіс автошин пропонують найбільший вибір шин від відомих виробників на легкові автомобілі. Тільки в сервісі автошин ви маєте можливість придбати шини як в комплекті, так і по одиниці. В наявності нові шини та БУ. Центри сервіс Автошин. Це повний комплекс шиномонтажних послуг, ремонт легкосплавних дисків. Сервіс автошин. Вулиця Ордженекідзе, 33, район Березинки. На розі вулиць Вітчизняної та Ордженекідзе. Телефон 788-01-61. Другий центр чекає на вас на проїзді Олександра Гайченко, 17, Район масиву Тополь. Завод прасів. Телефон 785-86-50. Это программа «Автотема» и мы побывали на ралли «Пикник-2012». Пока раллисты покоряют свою трассу на пикнике, мы грызем гранит науки об автомобилях. И у нас следующая тема для разговора. У многих водителей сейчас бытует мнение, что все-таки выгоднее запчасть на свой автомобиль купить в автомагазине, на рынке, а потом приехать на СТО, чтобы ее установили и сделали тот или иной ремонт. Но все-таки на форумах это спорный вопрос. С какими минусами сталкиваются автовладельцы, когда покупают запчасти самостоятельно? Ну, покупая запчасти самостоятельно, владельцы могут столкнуться с таким вопросом: э, неправильной подборки запчастей. То есть э, мы подбираем конкретно на данный автомобиль по вин-коду. То есть, если там есть какие-то варианты, мы уже их отсеиваем и именно предлагаем вам запчасть та, которая идет именно на ваш автомобиль. Это первое, второй ну, плюс я считаю именно приобретать запчасти на станции этих обслуживания, то что мы можем проверить качество этих запчастей, допустим при установке при покупке там тех же амортизаторов. Мы можем проверить их ну то есть их привезли, пытаются установить, возникает какой-то брак. Когда вы купили в магазине там или на рынке неважно то может вопрос возникнуть, что запчасть окажется бракованной. Вы есть... при подборе, ну когда вам ее предлагают, вы ее покупаете, вы же не можете сразу определить, что вот она идет с браком, правильно? То есть приезжая на СТО, потом вы уже при установке ребята вам смогут определить, что запчасть бракованная. Приобретая запчасти все-таки на сервисных станциях, то вам удобнее то, что мы привезли именно то, что подходит на ваш автомобиль, мы устанавливаем, то есть мы сразу смотрим, проверяем, то есть ну как бы вот такие вот нюансы. И самое главное, современный сервисный центр и любой уважающий себя Сто не может дать гарантии на те запчасти, которые привозите вы. Если вы привезли свою запчасть, мы не можем нести за нее ответственность. И ни для кого не секрет, что сейчас, приобретая запчасти, вы можете э, приобрести запчасть бракованную, но это не самое страшное, а как бы самое страшное то, что вы можете приобрести подделку. Подделку, которая по цене, если раньше по цене подделки отличались, они были дешевле, а запчасти качественные были дороже, то сейчас они стоят на одном уровне то, что касается ценовой политики, то запчасти, что приобретая в магазине, что приобретая на станции техобслуживания, остаются ну, одинаковыми. Причем даже иногда, может быть, на станции техобслуживания у вас выйдет ну, дешевле. СТО «Зигфрид» пропонует ремонт и чистку инжекторных систем, ремонт автоматических и механических коробок передач, ремонт ходовой части автомобиля, двигунів будь-якої складности, редукторів, ремонт и заправку кондиционеров, развал сходження, встановлення сигнализации, Охоронних систем та Ксенону у нас сучасне обладнання та точна комп'ютерна діагностика. Ми вміємо точно виявляти причини та усувати несправності. Сто зіквіт, ваш автомобіль буде в ідеальному стані. Вулиця Молиновського, 70 А є питання? Телефонуйте 31 34 31 Далее Пикник 2012 состоялась. Я думаю, что многие водители получили не только удовольствие, но у них возникло очень много вопросов, связанных с автомобилем и дорогой. И если у вас эти вопросы возникли, оставайтесь всегда с нами. Вы смотрели автотему. До следующей недели. Пока. Обираємо і купуємо літні шини за найкращими цінами. Інтернет-магазин morishin.com.ua Завітайте на сторінку інтернет-магазину morishin.com.ua і замовте шини для свого авто, не виходячи з офісу або квартири. Доставка в будь-яку точку міста безкоштовно. Телефон 798-4155 Навіщо витрачати час та бензин на пошук кращих цін, коли ми їх пропонуємо? Інтернет-магазин моряшин телефон 798-4155 Раван купуй, відпочивай, розважайся. Найавторитетніший в Україні та странах СНД сервісний центр Автодизель, діагностика, ремонт та обслуговування дизельних двигунів та топлівної апаратури. Ми пропонуємо все запчастини з перших рук безпосередників, унікальні сучасні діагностичні стенди, спецінструмент та обладнання фахівці найвищої кваліфікації. Наш досвід – 17 років. З нами консультуються і працюють СТО країни та зарубіжжя. Сервісний центр «Автодизель». Вулиця Леніногорська, 6, район ДЗМО. Телефон 36 56 56. Радіо Шансон. Супер-пропозиції від салону Прем'єр Камін на вулиці Баумана, 10. знижки на всю минулорічну колекцію камінів та електрокамінів від 30 до 50%. Прем'єр Камін пропонує портали для камінів виробництва Німеччини та Франції, сучасні електрокаміни з Канади та Ірландії, топки чавунні та сталеві, сауни під ключ з матеріалів та з обладнанням з Фінляндії. Знижки на всю минулорічну колекцію камінів та електрокамінів електрокамінів від 30 до 50%. Прем'єр камін на вулиці Баумана, 10, район цирку. Телефон 376 50 16. тест Турагенція. -тур Карла Маркса, 74. Телефон 370 33 20. <питрес>